гулять, ни играть, ни читать, и даже никакого торта, никаких конфет. Не купаться в реке, не лежать на пляже, ничего не надо, если друга нет. Ярко светит солнце, и земля согрета, бабочки летают, все цветет вокруг. Я пою об этом, потому что лето, потому что рядом друг. Криминальные новости, криминальные новости. Жертва горохового поля. О чем я? Друг Хомы в лапах разбойника. Обжора суслик на десерт волка. Съел? Съел? На ужин оставил. Криминальные новости. Не верю. Криминальные новости. Не верю. Суслик. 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 Ну что, начнем. Вот они. Раз, два, три. Денежки счет любят. Четыре. Сколько? Четыре. Кто там? Я там. Ну чего тебе? 4 рубля, не 5. Не 5. Могу рубль дать. Кидай сюда! Я с деньгами не хожу. Боишься, ограбят? Карманов нет. Понятно. А за щекой? А за щекой? Не носишь? И за щекой не нашел. Думаешь, вытрясут? Проглотить могу. С испугу. Ясно. И где же твой целковый? А, там, в норе. В твоей? А? В твоей, я спрашиваю. Нет, у суслика. Угу. А... он об этом знает? Еще чего. Я тайком у него спрятал. Похвально. Подальше положишь, поближе возьмешь. А суслик смеялся. Зачем тебе деньги? Зачем тебе деньги? Да, а зачем? А вдруг пригодятся? Копейка лишней не бывает. Да. Ладно, что ты за свой рубль хочешь? Только не суслика.
Да нужен он мне. Ах, вот! Ах, вот как! Ах, вот ты какой! А что тебе нужно? Давай меняться. Давай. А я тебе рубль, а ты мне два. За рубль два. Два? Твои, я вижу, тусклые, старые. А мой новый, блестящий. Новый, говоришь? Сияет, как новый. Так взаправду новый или только сияет, как новый? А я как сказал? Сияет, как новый, а новый, потому что сияет новый, как сияет, сияет новый, новый сияет. Ну, новый! Сияет и как твои... как твои глаза. Да. За рубль два. Не, не пойдет. Ну, тогда до свидания. Стой! Куда ты? Домой к суслику, пока он тут, у тебя. Полюбуйся на свой рубль. Ну, заодно его и почищу, чтоб сильнее сиял. Хочешь, ну... Хочешь, я тебе за него дам... Я тебе взамен подарю, я тебе... А может, все-таки суслика взять? Ну, раз выбора нет. Да только он мне ни к чему. Теперь-то у меня сразу две норы будет. В одной жить буду, в другой... Нет, нет и нет. Ни за что не променяю такую жизнь на какого-то жалкого суслика. А я тебе говорю, бери, бери его. Ты посмотри, какой он. Сам бы съел. Да деньги позарез нужны. Одного меха с него на целую постель надергаешь. Ну, если меха, да на постель. А меня спросили? Не позволю из меня мех дергать! А тебя и не спрашивают! Ладно, возьму твоего суслика. Я не только мех обору, но и всю дурь из него вытрясу, чтобы его не хватали почем зря. Да за свои деньги можешь с ним что угодно делать. И сделаю. Ну, я пошел, пока. Подожди, я деньги припрячу. Нет. Сам суслика принесешь и в нору кинешь. Бережно положит, а не кинет. Цыц! Я-то кину, а ты мне рубль взамен выкинешь? Да я, может, самого суслика заодно выкину. Уговор дороже денег. Все. Все. Принес. Давай, кидай. Может, ты сперва рубль бросишь? Я деньги на ветер не бросаю. Нашел дурака. Нашел. Держи его. Волк, а волк, сколько теперь у тебя? Ровно пять. А что ты на них купишь? Как что? Да я на них
Да я на них! Магазин тебя ведь не пустят? Ну, не пустят! Что ж ты раньше молчал? А ты меня спрашивал, когда копил? А ты умный такой! Ты-то что купить собирался? Так я уже купил. Суслика! А то зачем тебе деньги, зачем тебе деньги? А вот зачем? Эх ты, жертва горохового поля. А я и сейчас так считаю. Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Спасибо, друг. Нет, не так. Дорожи друзьями, если они с рублями. Шучу. Не гулять, не играть, не читать и даже никакого торта, никаких конфет. Не купаться в реке, не лежать на пляже, ничего не надо, если друга нет. Ярко светит солнце, и земля согрета, бабочки летают, все цветет вокруг. Я пою об этом, потому что лето, потому что рядом друг. Вместе с другом пойдем по лесной дорожке, улыбнемся отражению в воде. Посидим на пеньке, помолчим немножко, в общем, переделаем очень много дел. Ярко светит солнце, и земля согрета, бабочки летают, все цветет вокруг. Я пою об этом, потому что лето, потому что рядом друг. Ярко светит солнце, и земля согрета, бабочки летают, все цветет вокруг. Я пою об этом, потому что лето, потому что рядом друг. На ужин! Bye.
Эй, заяц! Вот что, заяц, смех смехом, а бегаешь ты плохо. Да я лучше вас всех бегаю. Видели, видели, как ты бегаешь. Да если б не я, только бы тебя и видели. Придется тебя бегать учить. Еще чего? Так все, кто тебя спас? Ну, ты. Ну, оставь себе. А ты теперь будешь тренироваться. А я буду тебя, натаскивать. Понял? Понял, ты понял. Но не совсем. Не понял, объясняю. Вот. Чудесное местечко. И ты будешь его пересекать. Как? Здесь же сплошные рытвины, да колдобины. А тебе бы только по ровным лужайкам бегать. Итак, начнем. На старт. Да не так. А вот как. Внимание, марш. Назад. По команде марш. Надо бежать, что есть силы, а не маршировать. Внимание, марш! Ах, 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 ах. Ну и бегун из тебя, аховый. Ты что, не видел, как спортсмены тренируются? А сам-то ты видел? Молчать, то есть сидеть. Команды лежать не было. Ну, ну ладно, можно немножко полежать. Так, а сейчас у нас бег с препятствиями. У нас? У нас. Для меня главное препятствие – это ты, а для тебя препятствие – вот эти кусты. Все? Все. Бег с перепрыгами и перемахами. Вперед! Погоди, я не успел уши назад заложить. Да ты должен учиться удирать с любыми ушами. Вперед! Ой! Ой-ой-ой-ой! Маскируешься? Молодец. Чтобы тебя так замаскировало всего. Повтори. Чтобы и тебя... Да нет, повтори перепрыг. Повтори. Повтори. А еще спортсмен, тренируешься в таком виде, и не стыдно. Давай, давай! Рысью! Рысью! Признайся, лошадь быстрее тебя? Ну, быстрее. А почему? Не знаю. Она иноходью носится или галопом скачет. Я тоже скачу. Какой же это галоп? Вот как надо. Отстань от меня по-хорошему, а? Надо, чтобы лиса и волк от тебя отстали, а не я. Ведь ты не хочешь никому достаться на ужин. И на обед, и на завтрак тоже не хочу. Вот и слушайся. Устанешь галопом скакать, беги иноходью. Это как? Одновременно выноси обе правые или обе левые лапы. Ну, пусть они бегут как бы вперемешку.
Эх, был бы ты лошадью, да я б тебя вмиг научил. Ладно, раз ты не лошадь, просто выполняй мои команды. А сейчас ты возьмешь этот овраг. Не возьму. Зачем он мне? Да еще с такой лужей. Нет, бери. Не смогу забрать. Да не с собой бери, а перепрыгивай. Что за шум? Не хочет брать овраг. Да как же он его заберет? Да не забирать, а перепрыгивать надо. Нет, голубчик, ты его у меня возьмешь. Кто тебя недавно спас? Ладно, но все равно не возьму, вот увидишь. На старт! На старт! Пошел! Пошел! А ну давай! А ну давай! Повторить! Повторить! Повторить, повторить! Все равно не возьму! Погнали! Погнали! Любое обучение не сразу результат дает. Когда-нибудь да проявится. Вперед! Давай, давай! Молодец! Так держать! Если заяц не подкачает, то считай, обучение закончено. Спасайся, волк! На ужин! На ужин пригласить хотел. Поздравляю. Убедился? В чем? Как в чем? Если бы ты не обучался у меня, запросто очутился бы на дне оврага вместе с волком. Да я и не помню, как я бежал и как прыгнул. Ужасно перепугался. Ты не помнил, зато лапы помнили. Они поумнее тебя. А может, я сам по себе прыгнул? Раньше ты сам-то не мог. А будешь спорить, волка бегать научу. Дальше тренировать зайца не надо. Можно переусердствовать и навыки сбить. А заяц-то все равно бегает по-своему, по-зайчьи. Усвоенные знания обязательно вспомнятся. Ну, был же случай, ты сам видел. Хома, а птиц-то летать не учил? Высоко летают, не подступишься. Эх, готов я! Не гулять, не играть, не читать и даже никакого торта, никаких конфет. Не купаться в реке, не лежать на пляже, ничего не надо, если друга нет. Ярко светит солнце, и земля согрета. Бабочки летают, все цветет вокруг. Я пою об этом, потому что лето, потому что рядом друг. И вместе с другом пойдем по лесной дорожке, улыбнемся отражению в воде. Посидим на пеньке, помолчим немножко, в общем, переделаем очень много дел. Ярко светит солнце.
вся согрета. Бабочки летают, все цветет вокруг. Я пою об этом, потому что лето, потому что рядом друг. Ярко светит солнце, и земля согрета. Бабочки летают, все цветет вокруг. Я пою об этом, потому что лето, потому что рядом друг. Ты чего так дергаешь? Садись чай пить. Чуть лапу не оторвал. Новейшая сигнальная система. Здорово я придумал, а? Здорово-то здорово. Только я там такую мысль обдумывал. Что за мысль? Рассказывай. А я ее еще не додумал. Сигнальная система помешала. Садись, додумывай. Не, мне думается только на своем месте. Ну иди, додумывай. Ну что, додумал? Додумал. Молодец. Ну, я вот о чем. Ни разу мы в жизни с тобой Новый год не встречали. А давай хоть раз встретим, а? И это твоя мысль? Заяц мне столько про него рассказывал. И про елку, и про подарки. Да он и мне все уши прожужжал. Но у нас не получится. Зимой у нас спячка. Мы спим. Все нормальные звери спят. И старина еж там, и медведь, и... Но так... Мы все на свете проспим. Да, особенно ты, Соня. Соня за Соня. Ой, это я-то? А сам? А что, Новый год мы встречать уже не будем? Вон заяц каждый год Новый год встречает. И всегда в обновке. Серую шубу на белую меняет. Что мы хуже? Ну что мы хуже? Ты о шубе или о Новом годе? Шубы мы, конечно, менять не будем. Накладно. А Новый год мы не хуже зайца встретим. Пусть не задается. А как мы сумеем не спать? Знаешь, как? Ну как? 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 Как-как? Раскаркался. Ну? А чтобы не спать, нужно бодрым быть. Тогда и не заснешь. Бодрым? Бодрым, говоришь? А чтобы бодрым быть, надо в проруби купаться. Да. Ручей замерз? Думаю, замерз. Слегка. Ты чего ищешь? Да. Чем лед долбить? Чем долбить, говоришь? Носом. Хома. Хома. Хома.
мне для тебя ничего не жаль. На, бери, дружище, будешь лед долбить. Ну, пошли. Давно мечтал зимой искупаться. Да все некогда было. А не замерзнем? То-то и оно. Замерзнем. Обязательно замерзнем. Разок в проруби окунуться и неделю потом в норе дрожать. Ни почем не уснуть. Отогреешься и... Спать, да? Нет. И снова в прорубь. И опять неделю дрожать. Здорово, да? Тебе, Хома, лечиться надо. А, лечиться потом будем. Вместе. Ради встречи Нового года ничего не жаль. Дашь твоего здоровья. А твоего? А твоего? И моего, и моего. А вдруг не заболеем? Заболеем! А больные, сам знаешь, ой, как плохо спят. Новый год, Новый год. Вот затеял я на свою голову. Да у нас и елочки нет. А чем тебе елки в лесу не нравятся? Вот это, например. Какая красивая. Красивая. Будем на Новый год здесь же, вокруг нее хоровод водить. Ага, хоровод. Вдвоем. А мы зайца толстуна позовем. И старину ежа разбудим. Глядишь, и медведи из спячки поднимем. Вот весело будет. А мы правильно идем? Ничего вокруг не узнать. Хотя бы камыши найти. А там и ручей. Давай так. Ты налево пойдешь, а я направо. Кто найдет, другому крикнет. Ты чего за мной идешь? Хитрый какой! Сам меня налево послал, там снег по колено, а тут за тобой тропинка тянется. Ну, кто прав? Ну ты. Чего привязался? Я к тебе не привязывался. Нечем, а надо бы. Вдруг ветер. Пришли. А может, не будем? Будем, суслик, будем. Новый год всегда встречают, а не убегают от него. Вперед! Все. Так, долбить будем строго по очереди. Сначала ты, потом ты, затем снова ты, опять ты. А ты? Ну, а потом я. Потом. Ты как хочешь, а я в прорубь сначала кипяточку из чайника плесну. Ну, а уж потом кинусь. Это нечестно. Я, значит, в ледяной воде плавай. А ты как в парном молоке купайся, да? А у тебя и чайника-то нет. Долби давай, не жульничай. Ничего не сделал? Давай старайся, лентяй. Заодно и согреешься. Ладно, теперь моя очередь. Суслик, хватит. Стой!
остыл. Чур, ты первый. Почему это? Ты с чайником. А-а, тоже хочешь нагретой водички поплескаться? Пожалуйста, всегда рад другу помочь. Глупых нету, чтоб в кипяток лезть. Вот теперь пора. Ой-ой-ой, горю. Суслик! Суслик! С Новым годом! Хома! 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 С Новым годом! Все-таки дрыхнут. Ну, пусть хотя бы во сне Новый год приснится. Опять с волками да лисами хороводы водить. Не гулять, не играть, не читать и даже никакого торта, никаких конфет. Не купаться в реке, не лежать на пляже. Ничего не надо, если друга нет. Ярко светит солнце, и земля согрета. Бабочки летают, все цветет вокруг. Я пою об этом, потому что лето, потому что рядом друг. Вместе с другом пойдем по лесной дорожке, улыбнемся отражению в воде. Посидим на пеньке, помолчим немножко, в общем, бабочки летают.